Часто задают вопрос, есть ли такое средство, которое бы могло продлить молодость, красоту. Действительно ли, что все голливудские звезды сидят на этой терапии и благодаря этому так шикарно выглядят? Она может провоцировать развитие онкологических заболеваний, То есть уменьшение. действительно уменьшается? Это хайп, на самом деле, это миф, который хотелось бы развеять для всех. Сейчас мы перейдем к этому животрепещущему вопросу. Дэми Мур, Дженнифер Лопес выглядят потрясающе в свои годы. Что же они делают? Все таблоиды пишут о гормональной заместительной терапии. Так ли это на самом деле? А еще, можно ли действительно омолодиться в интимной зоне и получить незабываемый оргазм в любом возрасте? Сегодня мы поговорим об этом и многом другом с нашим потрясающим экспертом, доктором-гинекологом Викторией Шустовой. Виктория, ну давай начнем наше небольшое интервью. Давай начнем с того, что ты немножко расскажешь о себе, о своем бэкграунде и поделишься с нашими зрителями вообще, что ты за такой крутой специалист. Ведь действительно перед нами самый крутой специалист Дубая. Спасибо большое за представление. Да, меня зовут Виктория, я кандидат медицинских наук, лицензированный врач Дубая. Здесь я практикую последний год в новой клинике превентивной медицине молодости, расположенной в Дубай-Марина. Работаю с большим количеством женщин, в частности русскоговорящих, которые зачастую сталкиваются с большими проблемами эндокринологических заболеваний, климактерических состояний. Часто задают вопрос, есть ли такое средство, которое бы могло продлить молодость, красоту, поддерживать либидо, может быть, это там какая-нибудь гормональная таблетка или Да, новый... это настолько интересно, Да, потому что очень часто такой вопрос прилетает. действительно, вот если посмотреть на звезд Голливуда, на ту же Дэми Мур, Дженнифер Лопес, как они так шикарно выглядят в своем возрасте. Все пишут, что это заместительная гормональная терапия, и сейчас в Америке действительно большой бум, и даже есть некий хайп, что люди стали это использовать, наконец-то стали об этом массово говорить. А в наших странах СНГ до сих пор этот вопрос находится под табу, все боятся, им кажется, что если ты начинаешь гормонозаместительную терапию, у тебя обязательно будет онкология. Многие врачи некомпетентны в этом вопросе, они не знают, что назначить пациентам, и пациенты просто медленно стареют. И вообще, есть ли влияние гормонозаместительной терапии на эйджинг, на процесс старения? Ну, сказать так, что менопаузальная гормональная терапия – это основная терапия, которая поддерживает молодость, однозначно нет. Конечно, это комплексный подход, который может быть обеспечен как менопаузальной гормональной терапией, если есть показания. Второе, конечно же, это работа косметологов, образ жизни, новые препараты, которые мы можем применять, IV-терапия, которая относится на самом деле к недоказательным методам поддержания красоты и молодости, но тем не менее мы ими пользуемся активно и есть и хорошие результаты. Также новые методики, как пептиды, экзосомы, есть новинки, которые мы используем также в нашей клинике. Виктория, это очень интересно, и хотелось бы поподробнее узнать про менопаузальную заместительную терапию. Действительно ли она может влиять на коллаген, продлевать молодость кожи, да, так как мы понимаем, что в коже есть рецепторы, которые эстроген-зависимы, и если уровень эстрогенов снижается, то кожа начинает быстрее стареть. И действительно ли, что все голливудские звезды сидят на этой терапии, и благодаря этому так шикарно выглядят? Вот как вы считаете? Я думаю, это небольшое лукавство. Конечно, менопаузальная гормональная терапия влияет на процессы коллагеноза, но я думаю, что здесь больше работа все-таки косметологов и образа жизни, которые могут позволить себе многие голливудские звезды. Менопаузальная гормональная терапия назначается по показаниям. Это не та мера, которая должна быть использована только для поддержания эластичности кожи и снижения морщин у женщин. Вот, да, это основной поинт, по которому я хотела с вами провести беседу, так как многие люди, многие женщины покупают в аптеке эти гели без рецепта, таблетки и используют самостоятельно. И это действительно может быть опасным? Это очень может быть опасно. Ко мне приходят пациенты, которые используют болтушки из тех препаратов, которые, допустим, мы используем трансдермально, гинекологи, они их наносят на лицо, на другие части тела. Это действительно может быть опасно, потому что эстрогеновые рецепторы располагаются во многих наших органах и могут влиять в том числе на здоровье женщины. Поэтому менопаузальная гормональная терапия должна быть назначена только по показаниям и только с грамотным специалистом. А какие показания у назначения к такой терапии? Менопаузальная гормональная терапия назначается пациенткам при условии наличия климактерического синдрома. У нас
нас есть специальные шкалы, по которым мы оценим состояние женщины. Это шкала Грина, где есть множество симптомов, например, приливы жара, ночная потливость, снижение либидо, смена настроения, депрессивные состояния. Очень много симптомов, которые мы оцениваем, суммируем, и есть бальная оценка, по которой назначаются препараты, гормоны для той или иной женщины. Есть такой слух, или может быть это действительно правда, что гормональная терапия может вызвать онкологические заболевания? Действительно ли это так? Есть ли риск и какой он? Да, действительно, менопаузальная гормональная терапия, она может провоцировать развитие онкологических заболеваний, если на приеме доктор недооценил определенные риски у каждой женщины. А это, конечно же, органом мишени являются молочные железы и ткани матки. Здесь очень важно рассчитать и риски, и именно путь введения препаратов, потому что пути введения есть разные. И обязательно нужно эстрогены вводить под поддержкой гистогенов. То есть они тоже должны быть качественно подобраны, и определенная дозировка должна быть. Виктория, а как-то нужно мониторить этих пациентов или один раз им назначили препараты, они его принимают несколько лет? Как происходит процесс отслеживания динамики, что происходит? Но когда у нас есть показания для назначения, мы рассчитываем дозировку, и пациентка к нам возвращается впервые через месяц. Если через месяц все симптомы купируются, которые мы, допустим, обозначили для себя, то мы ее отпускаем на ближайшие полгода. Через полгода, первые полгода она возвращается, мы оцениваем ее состояние, динамику анализов, ультразвуковые исследования, и, соответственно, дальше мы ее можем отпускать на год. Отлично. И получается, раз в год они возвращаются, делают какой-то минимальный чекап, и принимается вопрос о продолжении терапии, либо о завершении курса. Абсолютно точно. Обязательно нужно делать этим женщинам раз в год маммографию, то есть у них свой график обследования молочных желез, ввиду, опять же, рисков влияния гормонов. Также ультразвуковые исследования, мы мониторим анализы крови, то есть функцию печени, гемостаз и некоторые другие анализы. Виктория, а как долго можно принимать эту терапию? Вот, например, Деми Мур шикарно выглядит, все пишут, что она сидит на гормонах, но ей 75 лет. То есть имеет ли смысл в предменопаузе начинать и заканчивать уже там, не знаю, в 90 лет, чтобы выглядеть шикарно, как Деми Мур? Но вообще таких данных, по данным доказательной медицины, именно сроков не установлено на сегодняшний день. Раньше считалось, что вот 10 лет и можно останавливаться. Сейчас, если женщина себя хорошо чувствует, если у нее нет никаких осложнений, то она может применять пожизненно. Минимальные микроскопические дозы. Естественно, мы стартуем с более высоких доз, и дальше там в определенные периоды жизни, опять же под контролем доктора-гинеколога, мы снижаем до минимальных доз. Это здорово, что так долго можно принимать данные препараты, и мы будем ждать настоящих научных исследований, которые подтвердят, что действительно люди, которые соблюдают правила гинеколога и сидят на заместительной гормональной терапии, выглядят моложе. Уже действительно проведены некоторые дерматологические ресерчи, которые показывают, что у таких женщин дольше сохраняется коллаген. Но только стоит отменить эту терапию, коллаген начинает разрушаться в соответствии с возрастом. Поэтому либо действительно долго принимать эту терапию под контролем врача, но, повторюсь, врач должен быть очень грамотный, который оценит все ваши риски, потому что действительно риски велики, и это повышение рисков как и сердечно-сосудистых заболеваний, тромбообразования, так и увеличение онкологических процессов в молочной железе. Поэтому выбирайте грамотного врача, который проверит вас по шкалам и действительно определит правильные показания. И следующий вопрос, который я хотела спросить, сейчас очень популярны некие пилеты. Что это такое? Это хайп или действительно помогающая людям процедура? Да, пилеты это хайп, на самом деле это миф, который хотелось бы развеять для всех. Процедура достаточно дорогостоящая, она применяется в разных странах, даже предлагали мне обучение этим пилетам, но это из ряда недоказанных медицины. Это внедрение в маленькой капсулке, в подкожно, в жировую ткань натуральных эстрогенов,
эстрогенов, дозировку которых никому не известно, как она действует на данную женщину, никто не знает, какие последствия могут быть тоже не обозначены. И это еще мало того инвазивная процедура, я считаю, что это мракобесие. Да, поэтому никогда не делайте пилеты. Если вам предлагает доктор, то бегите от него и приходите к грамотному специалисту, доктору Виктории. Многие спрашивают и интересуются, когда приходят на прием, а правда ли, что вот эта гормональная заместительная терапия будет повышать либидо и будет более яркий оргазм сохраняться на длительный период жизни? Действительно ли это так? И может, есть еще какие-то методы? Однозначно есть. Вопрос действительно часто задаваемый. У меня большое количество таких пациентов. И я хочу сказать следующее, что менопаузальная гормональная терапия отчасти влияет на качество оргазма, на повышение либидо, но именно на ткани влагалища, на слизистое влагалище может быть недостаточный эффект. Поэтому зачастую тем женщинам, у которых развивается, допустим, сухость во влагалище, мы можем применять местную терапию гормональную в виде эстриола геля, либо мы можем применять омолаживающие процедуры, которые также могут влиять на качество слизистой. И, соответственно, это смежные специалисты, консультации смежных специалистов, таких как психолог, иногда психотерапевт, потому что все-таки проблема либидо – это многокомплексный такой вот подход каждой женщины, и не всегда именно состояние местной интимной сферы может влиять на желание женщин того или иного мужчины. И очень важно, какой партнер, конечно же, рядом. Да, Виктория, спасибо большое. Я вот недавно слышала от вас про некий дубайский протокол для девушек, вернее, для женщин, чтобы чувствовать себя как девушка. Можете рассказать поподробнее, из чего он состоит? Мы, как косметологи, дерматологи, все время говорим про омоложение лица, про комплексный подход к здоровью, но в то же время стоит не забывать про интимное и сексуальное омоложение. И сейчас мы перейдем к этому животрепещущему вопросу. Да, вы знаете, в нашей клинике появилась инновационная технология. Это квадрочастотная машина по имени Ива. Мы ее активно используем в интимной пластике, безоперационной. Здесь мы можем поработать с вопросами либидо, сухости, частых позывов, допустим, на мочеиспускание, циститы, даже с лечебной целью, допустим, какие-то хронические вагиниты, кандидоз, который мучает каждую дубайскую женщину, бактериальный вагиноз. Этот аппарат, аппаратная процедура, она у меня используется в протоколе XS. Здесь больше запроса у нас на сужение влагалища, когда есть вопросы к снижению, допустим, и либидо, и снижению чувствительности во время полового контакта. И с помощью этой процедуры минимум 3-5 курсов мы можем помочь женщине добиться снижения минимум 1 размера в сторону То есть уменьшения. Действительно уменьшается? Да, вы знаете, у меня аппарат появился не так давно, но уже есть женщины с хорошими эффектами. Проводим осмотр до и после. И, соответственно, по определенным пробам я понимаю, что действительно аппарат очень хорошо работает на именно сужение интимной зоны. Итак, вот наш аппарат Ева. Хочу вам рассказать, как происходит процедура. Мы пациенту даем вот такой вот девайс, на котором расположена маленькая кнопочка, контрольная кнопка, когда появляются какие-то неприятные ощущения. То есть пациент может контролировать процесс, и при нажатии кнопки процесс полностью прекращается. Второе. Мы используем вот такой девайс, который индивидуален. Он после каждого пациента обрабатывается в автоклаве и соблюдаются все правила безопасности санэпидрежима. Этот девайс вводится вагинально. Соответственно, при нанесении геля вводится в просвет влагалища. И вот такими вращающими движениями, плавными, под контролем доктора-гинеколога, доктор-гинеколог это все выполняет, производится вот такая сессия. Процедура абсолютно безопасная, безболезненная. Пациентка ощущения испытывает в виде потепления. Максимальная температура при нагнетении аппаратом 41 градус, начиная с 36 градусов до 41 градуса. И, соответственно, чувствуется тепло, чувствуется, может быть, покалывание, небольшое сокращение мышц. Собственно, все.
вот такая вот насадка, которая используется наружно, с помощью которой мы можем воздействовать на кожу. И, соответственно, в сочетании можно с какими-то препаратами, допустим, PRP-терапия, экзосома, мезотерапия. Аппарат позволяет проникать веществам вглубь ближайшей ткани без инъекций, без болезненных ощущений. А какие еще методики существуют? Я знаю, что есть такая методика, как экзосомы, PRP-терапия. Можете подробнее про них рассказать? Да, у нас есть эксклюзивные протоколы введения разных случаев, разных причин, к которым обращаются женщины. Вот, допустим, сегодня была пациентка на приеме 52 лет, у нее как снижение либидо, так и есть сухость, которая доставляет некий дискомфорт. Вот с ней мы применили, допустим, протокол Евы. В Еве очень классно есть опция, когда режим, который позволяет проникать вглубь ближайшей ткани веществам, которые мы используем при поверхностном нанесении. И вот с ней мы в сочетании с PRP провели эту процедуру. Эффект просто потрясающий, замечательный. То есть мы устранили несколько проблем. Мы и безинъекционно ввели PRP, то есть плазмотерапию, и провели тут же программу для улучшения слизистой и улучшения трофики ткани. Плюс ко всему, Ева хороша еще тем, что я могу сочетать ее не только с PRP, но и с экзосомами. Раньше мы уколы делали, микроскопические уколы, которые иногда, зачастую неприятные, да, требуют обезболивания, либо кровит все-таки при процедуре, что не очень хорошо, скажем, как для пациента, так и для врача, да, который переживает за последствия. А здесь без всяких вмешательств лишних мы можем безболезненно повлиять на то, чтобы вещество проникло в ткани, заработало с новой силой. То есть это прям прорыв в эстетике. Новые технологии. Ноу-хау, да. Причем Ева мы можем использовать как вагинально, так и поверхностно. То есть здесь еще у меня есть протоколы с экзосомами, с пилинговыми процедурами отбеливания. Также мы можем вводить при помощи Евы мезотерапию проводить. Виктория, а если есть какие-то хронические заболевания, миомы, кисты, можно ли воспользоваться этим аппаратом? Противопоказанием к проведению процедуры является лишь воспалительные заболевания, онкологические заболевания, то есть все те классические состояния, которые, любую процедуру нельзя при них проводить. Кровотечение непонятной природы. И, конечно же, перед использованием данной аппаратной методики нужно обследование провести. Первичная консультация гинеколога, осмотр, ПАП-тест, мазочек на флору. Все. Виктория, какие 3 процедуры можно сделать у гинеколога, чтобы получить незабываемый оргазм? Начнем, я думаю, с аппарата Ева, с помощью которой мы можем улучшить трофику ткани, улучшить любрикацию, улучшить кровообращение. Второе, я бы предложила аугментацию точки G, то есть увеличение ее. И третье, можно предложить консультацию психолога. А чем поможет психолог? Я думаю, что у многих женщин есть преграды, есть какие-то определенные страхи, которые не позволяют расслабиться женщине во время полового акта и не почувствовать себя в какой-то конкретной точке. И 4-й пункт – это хороший партнер, который поможет вам раскрепоститься и получить незабываемые ощущения. А сейчас хочется подытожить. Мы прослушали потрясающую лекцию от нашего ведущего гинеколога в Дубае Виктории Шустовой. И делать или не делать эти процедуры вы должны решить сами. Но, тем не менее, когда есть инновационные технологии, грех ими не воспользоваться. Современная гинекология шагнула далеко вперед, и теперь можно сохранить не только молодость лица благодаря косметологическим процедурам, но и молодость в интимной зоне. А также самое важное – это сексуальная молодость, когда мы ощущаем себя красивыми, желанными, когда нам хочется общаться, знакомиться с мужчинами и чувствовать свою жизнь полноценно. А если у вас остались вопросы для доктора Виктории, то обязательно напишите их в комментарии, мы на все ответим.